И снова здравствуйте на моем канале Век Живи, Век Учи. Сегодня у нас на обзоре MP3 плеер Жека Neo на 8 гигабайт, купленный в магазине Резетка. В комплекте у нас сам плеер, наушники и USB кабель, а также инструкция Жека Neo на русском языке. Также поставлена у нас гарантия от магазина. Ну, переходим к обзору. USB у нас USB 2.0 и мини USB. Наушники. Ну, довольно длинные, ну и к обзору самого плеера. Плеер у нас имеет кнопки вперед-назад, качельки звука, меню и плей. Кнопка включения находится снизу. Гнездо для наушников, мини-USB для зарядки и разъем для microSD карточки. Можно подцепить канатик, но в комплекте его нет. Включаем плеер. Загорается логотип Джека. И мы видим меню ⁇ Музыка, видео, диктофон, записи, радио, фото, настройки и текст ⁇ Переходим в раздел ⁇ Музыка ⁇ Для этого нажимаем кнопочку M идет загрузка и мы видим меню плеера пауза и play кнопочка у нас музыка начала проигрываться если мы зажимаем меню открывается у нас меню это память плеера то есть каталоги где мы можем выбрать песни я уже скинул немного открываем песню при нажатии проигрывания песни песни и нажатии на кнопочку меню мы можем выбрать эквалайзер темп проигрывания и повтор давайте рассмотрим меню эквалайзера оно состоит из семи позиций это норма рок поп классика мягко джаз и усиленный бас. При зажатии на кнопочку меню мы переходим в меню плеера. Ну, поговорим о плюсах и минусах данного плея Плюсами можно считать качественный корпус, более-менее нормальные наушники, громкое звучание и эквалайзер из 7 позиций минусы данного плеера радио плохо ловит каналы ну на этом обзор закончен подписываемся на мой канал ждем новых видео до свидания